это плюс я. юбка. А что, два уха работает? Да, походу, да. Плюс звук и плюс юбка. Тут Ламыч предлагал, чтобы на турнирах круги рисовали судьи. Что вы об этом думаете? Да не, я думаю, что не надо, чтобы круги рисовали судьи, надо просто корейским разработчикам сделать так, чтобы круги не были пьяными. Да. Вот и все. Их можно систему автоматизировать как-то так, чтобы она не контролировалась человеком и чтобы она работала нормально, а не то, что типа привет, я круг, я прыгаю вниз в край, потом я прыгаю вверх, потом обратно вниз. То есть просто избавиться от так называемых хардшифтов, вот, и как-то легкую централизацию добавить, легкую, не сильную, и все будет нормально. Не обязательно как бы вот судью, мне кажется, назначать, потому что судьи тоже там не всегда объективно будут. Они будут говорить, вот эти ребята, они занимают первое место, ну-ка, значит, я черкану круг на ликвид, а потом еще раз черкану круг на ликвид и еще раз черкану круг на ликвид. Вот. Драйнис, какая любимая группа исполнителей? Да много. Самая любимая, наверное, сложно сказать. Либо американская группа Five Finger Death Punch, либо исландская группа Sigur Rós. Не знаю, что-то из этого. Идеальный набор оружия на турнике. Юмп СКС. Это без аирдропа. А можно с аирдропом? Ну, АВМ. Юмп. Юмп хороший, да, потому что на самом деле юмп хороший, что можно зажимать правую кнопочку, не обязательно входить в режим прицеливания, да. Можно просто бежать, нажимать правую кнопочку, а можно даже не нажимать правую кнопочку, стрелять, бежать, убивать. И, в общем, ну, хорошее оружие, действительно. Я сам его начал использовать, как бы это горько не звучало для самого меня, но оружие в этом патче, как и все СМГ, неплохое. Так что попробуйте, переходите на эту сторону. Вот Вадима спрашивает, как перемещаться, когда зона далеко? Как ехать так, чтобы тебя в обстрел нельзя? Сложный вопрос. Но по-любому будет время, когда тебя убьют на перетяжке, поэтому и надо подстраиваться под все команды, с которыми ты играешь. То есть все играют по-разному, на каждом турнире все разные команды. И не знаю. Собственно, поэтому легко играть с топ-тир командами, да, типа Face Clan. Liquid нелегко в плане легко играть и побеждать, а в том плане, что каждый знает, как кто действует, кто как перемещается, и нет такого, что ты там заехал, значит, в желтый дом, а из туалета выбегает Валера в шляпе дачника и с юмпа тебя взрывает тачку. Вот. Примерно, а вот когда мы играем, например, контендер лигу, какие-то лиги, которые мы не знакомы, да даже вчера вот СНГ, GLL, первый раз, да, мы играли, такой вводный для нас был матчап, как игровой день, вот. Там тоже надо привыкать, потому что иногда удивляет, и игроки, да, удивляют. Вопрос такой, какие на квалификациях есть команды без организации, которые очень прогрессивны, написано, но потенциально, которые возьмут. Без организации. В общем, вообще, по-моему, топовые уже чуваки с организациями, да? Ну, наверное, да. вообще только с организацией. Да, большинство уже с организациями. Ну, часто бывает так, что там есть организация, потом, значит, Валера с Петей ссорятся, у них распадается команда, потом собирается микс, и они, как бы, собирая сильный микс, они проходят, как бы, вот они без организации. Но потом все равно сюда подписывают. То есть, что-то распадается, что-то набирается, и вот эти там первое время кто-то без орги. А так все уже основные игроки подписаны, я думаю. Какой у вас здесь режим? Какой-то один или как попроще? Да нет, режима нет, что у нас Нет, основные турниры просто. К турнирам все должны быть готовы, вот, к играм все должны быть готовы. А так, в принципе, стримим, кушаем, спим. Ну, желательно спать, конечно, не днем, а ночью, ну, с этим проблем нет. К турнирам вроде готовы все, поэтому. Как найти команду? Хорошо играть, команда сама тебя найдет. Почему так мало используют флешки? Я использую. Ну, потому что в основном сумка забивается там всякими аптечками, ненужным мусором, а флешки уже не влезают. Профитнее взять смог еще один, нежели флешку. Вот, потому что на соревновательной игре всегда как бы, на поздних этапах игры смоки ценятся намного сильнее, намного выше, чем флешки, да. Насколько долго проживет эта дисциплина? Значит, в принципе, PUBG можно сделать нормальным, но все зависит от PUBG Corporation. По какой-то причине, не знаю, может быть, они выпивают по утрам, может быть, нет, но они, ну, то есть вот стоит кирпичная стена,
И вот про игроки. И как бы про игроки, вот они пытаются наладить коммуникацию с PUBG Corporation, но по факту получается так, что они долбятся головой в кирпичную стену. Если продолжится так, то проживет точно не столько, насколько рассчитывают разработчики. И надеюсь, что скоро исправится все и все будет хорошо. Но сейчас она, как дисциплина, живет благодаря ESL, благодаря DreamHack, JLL, которые включают PUBG в свои там LAN-мероприятия. Вот так вот как-то. Есть ли замена в команде? Ну, PGI играем с Ламычем за место Шейда, потому что Шейду нельзя выступать на PGI, так как возрастные ограничения. Вчерашняя турецкая команда не вызывает подозрений? Какая команда? Это Гриффины. Гриффинс, который меняется с пуском. Турецкая? Да. Ну, там типа за них, возможно, турки играют. Я не Но знаю. это не точно. Не знаю, обычная вроде команда пока, а там посмотрим. Пока сложно делать выводы. Здесь 4 катки сыграли. GLL идет там, сколько там, 40 игр недель. или сколько надо? 6 недель. 6 недель, 6 недель. по 4 игры. 24, сколько там игр, извините, мне с геометрией плохо было. Вот. Почему Ламыча не берете на преке? Он же на стримах хотел с вами поиграть. У нас за неделю было всего 2 дня преков, и все. И нам надо было потенить чуть-чуть гей-левел, поэтому не сыграли еще. И в это уже успеем сыграть что-то, потому что у нас уже завтра игры, да? Да. Вопрос, какие роли есть в игре, если они у вас? Ну, у нас особо нет какой-то роли отдельной. Ну, а так вообще есть саппорты, которые быстро лутаются, едут занимать какие-то споты центровые, да и все. Особо нет роли. Ну, снайпер, естественно. И опять же, не у всех команд. Для снайпера, вот у нас вообще любой снайпер может сыграть. Ну, кроме меня. Ну, наверное. Почему Приморск? Потому что мы отбивали этот спот месяца 4, и теперь туда никто не падает, и мы спокойно лутаем его. А если менять спот, то надо его отбивать, и это на это время уйдет, опять же. Причем очень большое время, там порядка полугода. Потому что много команд американских, всяких тир-2 команд, там тир-3 команд, всяких команд азиатских, которые падают там в споты, и все как бы знают, что сейчас с нами падает Приморск, поэтому никто туда не падает. А так мы сейчас начнем падать там на лицо Индипайра, потом еще кому-нибудь на лицо, и все это выбиваловка протянется там на долгое время, и, соответственно, результаты ухудшатся. В общем, сомнительная такая перспектива, но будем думать. Почему вы выбираете тактику 2+2, а не сидите вчетвером в одном доме? Когда мы такое делаем? Ну, тут так спрашивают в чате. Ну, так называемый сплит. Ну, многие иногда он делается, но обычно мы играем вчетвером. Мы редко это делаем, по-моему. Да, мы редко делаем, но делается для того, чтобы максимально закрутить рандом от зоны, да, то Ну есть да. ты занимаешь лево, занимаешь право, соответственно, зона шифтается лево, право переезжает к левому и наоборот. Да. То есть это позволяет как-то нивелировать вот этот вот рандом от перемещения зоны. Смещений, скорее. Да. Чем занимаетесь на буткемпе, кроме прав? Едим, играем в паблике, и все. Спим, Стример. Спим. гуляем иногда. Иногда гуляем. Ходим в Макдак. Да. Кстати, сейчас планируется как раз поход. Да. Сколько максимум киллов было в турнирной игре? 30 киллов. Часто ли встречаете что такое на опенколах? Ну, именно Да нет. 100% я видел одного. И все, вроде. Ну и подозрительные ребята есть, конечно. Тимур Киллер. Тимур Киллер. Мой кидок был, да, такой, как бы, сомнительный. Да. Последний вопрос. Все турниры в складах. Стоит ли вообще тренировать в соло игру? Ну, по-любому, личный скилл важен. Да, конечно, там имеет смысл поиграть. Но особого значения не стоит придавать. Единственное значение, которое, если позиционировать себя как соревновательного игрока в PUBG, единственное игры, которые имеют реальное значение, это склады, да. А соло надо воспринимать как просто тренировку стрельбы, тренировку того, этого, там по мелочи, ну и более такие фановые игры. Вот. Лучше к такому режиму не относиться серьезно, потому что единственный рабочий режим PUBG это склады. Надо это понимать. Это да. Какой спот на Мирамае, Вальдемар и Team Spirit нормальная команда? А то я смотрю, этот вопрос уже раз 50 задался. Team Spirit ничего не могу про них сказать, ничего. Я с ними Да практически мы даже не встречался. пересекались, по-моему, ни разу. Чего боятся Нави? Ос. Это мне вопрос причем. Ос ненавижу вообще. Кто? Ос. Оса. Ну и пчел тоже. Оса? Ос, пчелы, точнее. Ну да, осы пчелы это Да, дикая тема. Пауки. Не, У нас пауки. летала одна, самые все в мак дружно шли. Да. Да, спасибо большое всем, кто пришел. Поддерживайте нашу команду на турнирах, подписывайтесь
на наш YouTube канал, на паблик, на PUBG и на Twitch канал Корней. Всем хорошего дня!